Сегодня 25 февраля 2023 год. Буду сеять сальвию на рассаду. В кантарку разложила торф. Сбрызгиваем водой. Раскладываем в произвольном порядке семена. В упаковке написано, 27 рублей в Леруа покупала. Написано 0,1 грамм. Так, где тут написано 0,1 грамм? Вот, 0,1 грамм. Посчитала количество семян 29 штук. Так, покупала 3 упаковки. В одной упаковке 27 штук, в другой 29. В третьей упаковке 30 штук семян. Так, ну вот так вот в произвольном порядке раскладываю семена. Так, сверху присыпаю землей. Тонким слоем присыпала. Сбрызгиваем. В крышечке делаю отверстие, чтобы дышало. И под лампу. Все, и под лампу устанавливаем недельки на 2. Через 2 недельки должны быть всходы.